Всем доброго времени суток! Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля, мой канал об узорах крючком. Я сегодня хочу вам показать очередной несложный, но очень интересный узор. Он даже называется, нашла название «Узор инков». Итак, пряжа у меня сегодня будет вот такая вот средней толщины, чтобы вам все было понятно. И крючок у меня будет вот номер 4, чуть потолще, чем всегда. Пряжа чуть потолще, крючок чуть потолще. Итак, схемку к сегодняшнему узорчику я прикладываю. Она несложная, понятная, читабельная. Кто умеет работать со схемками, можете приступать, работать и самостоятельно. Кто еще пока не умеет, повторять за руками, у вас обязательно все получится. Ну что, свяжем. Итак, раппорт сегодняшнего узорчика составляет всего лишь 2 петельки, ну и одна дополнительная. Итак, я набираю, получается, 28 воздушных петелек, это 14 раппортов, и одна дополнительная 29 петелек. Итак, вначале все как всегда, петелька фиксации, при наборе петелек мы ее не считаем. Теперь я набираю 29 воздушных петелек. Поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 и 29. Вот мой будущий образец. Далее, смотрите, смотрим по схемке, повторяем. Делаем одну воздушную петельку. Так, теперь отсчитываем, получается, от крючка третью петельку. 1, 2, 3. Теперь смотрите, мы с вами, получается, ныряем вот в третью петельку, вытягиваем ниточку и провязываем 2 петельки вместе. Столбик без накида. В следующий по порядку петельку, столбик без накида. В следующий по порядку петельку, столбик без накида. Ваша задача вот так вот каждую петельку цепочки провязать столбиком без накида. Ничего сложного нету, справятся все. Так что самостоятельно вот так вот до конца ряда провязывайте. В конце ряда встретимся. Договорились? Давайте. Несложно, у вас получится. Так, смотрите, вот мы с вами провязали, получается, наши столбики без накида. Все ровненько, аккуратненько. Теперь смотрите, что делаем дальше. 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот, накид. По порядку в каждый столбик предыдущего ряда, столбик без накида, провязываем столбик с накидом. Накид. Нырнули в следующий столбик, вытянули ниточку по 2 петельки. 2, 2. Столбик с накидом. Накид по порядку. В каждый столбик не пропускайте, лишнего не провязывайте. То есть по итогу у вас количество столбиков будет ровно столько, сколько вы изначально набрали петелек в цепочке. Поняли, да? То есть просто каждый ряд считайте, и ничего сложного. Все у вас получится. Все, давайте самостоятельно вот так вот до конца ряда весь ряд столбики с накидом. Не сложно? Не сложно. В конце ряда я вас встречу. Давайте. Так, смотрите, вот наши столбики с накидом готовы. Все ровненько, аккуратненько. Заканчиваем ряд. Смотрите, там, здесь у нас, помните, была воздушная петелька подъема предыдущего ряда, накид. И вот в эту петельку мы аккуратненько ныряем и провязываем наш столбик с накидом. Все, ряд наш закончен. Далее, смотрите, делаем 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот. Теперь будьте внимательны. Смотрите, что мы делаем. Накид. В следующий по порядку столбик нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки вместе, стоп, держим петельку на крючке. Теперь, смотрите, делаем накид и возвращаемся к первому столбику с накида предыдущего ряда. Видите, вот наш самый-самый первый столбик. Вот таким вот образом захватываем сзади наперед, столбик перед крючком, вытягиваем ниточку, так, и провязываем по 2 петельки, 2, 2, 2. Понятно? Итого получается, мы с вами провязали вместе столбик с накидом не до конца и рельефный лицевой столбик с накидом за предыдущий столбик предыдущего ряда. Получается, шагнули на шаг назад. Давайте еще раз. Накид. По порядку. Следующий столбик провязали просто обычным столбиком с накидом. Тут без изменений. Дальше, смотрите, шагаем. Следующий столбик. Нырнули. Вытянули ниточку, 2 петельки, стоп. Теперь накид. Вот, смотрите, видите, вот у нас как бы столбик под столбиком, а мы возвращаемся на 1. Вернулись на 1. Накид.
Вот таким вот образом захватываем столбик сзади наперед, столбик перед крючком, вытягиваем ниточку и провязываем 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. У нас получается наши столбики, они как бы уходят немножечко вправо, так вот косят. Сейчас узорчик немножко подрастет, и вы все увидите. Давайте еще раз вместе. Следующий столбик, обычный столбик с накидом. Следующий, нырнули, вытянули ниточку, 2 петельки, стоп. Накид, вот наш столбик, вот мы к нему, получается, возвращаемся. Сзади наперед, вытянули ниточку и провязываем 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Поняли? Вот, немножечко столбики уже видно, как наклоняются, ну, такие как бы крестики формируют. Все. И вот так вот шагаете до конца ряда. Обычный столбик с накидом, без изменений. Следующий. Провязываем вначале не полностью. Накид. Возвращаемся вот к нашему столбику, но на ряд ниже. Захватили сзади наперед, столбик перед крючком, вытянули ниточку и провязали по 2 петельки. Все. Вот и все. И вот так вот вы шагаете до конца ряда. Конца ряда. Видите, какой объем, рельеф уже начинает формироваться. Следующий столбик обычный. Следующий мы провязываем не до конца, а потом возвращаемся и делаем рельефный лицевой столбик с накидом, провязываем все петельки по очереди. Все. Вот так вот шагайте до конца ряда. В конце ряда я вас встречу. У вас обязательно все получится. Давайте. Так, смотрите, вот мы провязали практически до конца ряда. Вот такой у нас получается объем. И как мы заканчиваем наш ряд. Накид, там, где у нас были 3 петельки подъема, аккуратненько в третью петельку ныряем и провязываем столбик с накидом. Все, наш ряд закончен. Далее, смотрите, опять делаем 3 петельки подъема. 1, 2, 3, поворот. И теперь смотрите, видите, видно все наши столбики. По порядочку, в каждый столбик нырнули, провязали столбик с накидом. Видите, четко видно каждый столбик. В каждый столбик нырнули и провязали столбик с накидом. Самый простой, самый легкий ряд, да? Все столбики провязали столбиками с накидом, так до конца ряда. Все, несложно, я вас оставляю, в конце ряда встречаю, вы все сделаете правильно, у вас получится. Все, давайте. Так, вот наш ряд столбиков с накидом, здесь ничего сложного нету. Как мы заканчиваем наш ряд? Точно так же, как и все предыдущие. Вот у нас здесь были 3 петельки подъема, мы аккуратненько в третью петельку ныряем и провязываем столбик с накидом. Все, на этом наш ряд закончен. Далее опять 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот, накид. По порядку вот в следующий столбик мы нырнули, провязали 2 петельки нашего столбика с накидом. Стоп, остановились. Дальше накид. И возвращаемся вот к нашему первому столбику на ряд ниже, захватываем сзади наперед и провязываем рельефный лицевой столбик с накидом по 2 петельки до конца. Накид. По порядку следующий столбик просто обычный столбик с накидом. И опять провязываем столбик с накидом, но не до конца, 2 петельки, стоп. А следующий, получается, мы опять точно так же возвращаемся на ряд ниже, да, и на столбик назад. Захватили сзади наперед и опять точно так же вытягиваем ниточку и провязываем по 2 петельки. Все, ничего сложного. То есть наша с вами задача повторять вот этот вот ряд второй. Опять накид, провязали. Следующий столбик у нас совместный с общей верхушкой, с рельефным лицевым столбиком с накидом. Все, ничего сложного. То есть, понимаете, мы повторяем всего лишь 2 ряда. Вначале у нас вот такие вот рельефные столбики, потом обычные столбики. Рельефный, обычный, рельефный, обычный. Все, это вот весь узор. То есть вы можете непосредственно этим узором вязать какое-либо изделие, либо просто комбинировать его с чем-то. Вот будет очень-очень интересно. Вот такая вот красота. Как вам? Здорово? Я предлагаю провязать несколько рядочков, посмотреть, что в итоге получится. Получится очень симпатично. Встречаемся через несколько рядочков. Договорились? Давайте, у вас получится. Так, смотрите, вот я провязала несколько рядочков. Вот что по итогу получается. Вот такой интересный, несложный, оригинальный рельеф. Смотрите, да?
вот так вот он играет. Ну, конечно, узорчик из этого становится односторонним. То есть вот наша изнаночная сторона. Все ровненько, аккуратненько, не стыдно показать. Вот она, лицевая сторона. Вот он, объемный рельеф. Узорчик из моей пряжи, из моей плотности вязания, да, моим крючком. Вот так вот он тянется. И вот так вот он тянется. Из вашей пряжи может тянуться больше, может тянуться меньше. Обязательно провяжите образец своей пряжей, своей рукой, своей плотностью вязания, своим крючком. Возможно, цифры у вас будут другие, но я замерю свои. Итак, получается, я набирала 29 воздушных петелек. У меня это выходит, ну, практически 20 сантиметров, 19,5. И здесь получается первый ряд у нас был столбики без накида. Раз, потом 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 рядочков я провязала. И у меня получается, смотрите, 10 сантиметров. Пряжа потолще, да, чем обычно. Крючок потолще. За счет этого узорчик растет очень быстро. Он мягенький, колом не стоит. То есть бывает так, что свяжешь, да, узор, он стоит колом. Нет, он абсолютно мягкий. Обязательно попробуйте свяжите. Узорчик наверняка не новый, да. Я его вот увидела, решила повторить. Если кто-то из вас что-то вязал, то обязательно рассказывайте, что вязали. Нам будет интересно, из какой пряжи, что у вас получилось. Он совсем не сложный. Надеюсь, сегодняшнее видео вам понравилось. Не забывайте ставить лайки. Обязательно подписывайтесь на канал, кто еще этого не сделал. Впереди много новинок. Нажимайте на колокольчик, вам будут приходить уведомления о новинках на канале. Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях. Сохраняйте себе в плейлисты и обязательно пишите комментарии. Комментарии помогают продвижению моего канала. Заранее спасибо большое. И нажимайте на кнопку спонсорства. Тоже заранее спасибо большое. Ну что ж, всем ровных петелек. Встретимся в новых видео. Пока-пока.